который имеет свою оригинальную точку зору с многих вопросов, в том числе вопросов децентрализации. Будь ласка, передаю. Спасибо, Кость. Да. Я бы хотел обратить внимание и призвать украинских политиков, ну, наверное, меньше врать все-таки людям. Потому что все партии, которые сегодня представлены в украинском парламенте, они твердили о децентрализации. В той или иной форме все, каждая из них говорила о том, что мы будем проводить децентрализацию. И это задекларировано также и в коалиционном соглашении. Но почему-то то, что мы наблюдаем сегодня, ну, по меньшей мере, сложно назвать децентрализацией де-факто. Потому что берем, к примеру, Киевскую область. В Киевской области проживает 1,7 миллиона населения. Сегодня она поделена на 25 районов, но по перспективному плану есть предложение объединить добровольно так называемо добровольно территориальные общины и создать на территории Киевской области 45 добровольно объединенных территориальных общин. Но опять же вопрос, если все сегодняшние партии большинства твердили о том, что мы планируем проводить децентрализацию по польскому варианту, опираясь в первую очередь на польский опыт, тогда возникает логичный вопрос, а насколько слова соответствуют действительности? Берем, к примеру, подобное Киевской области воеводство. Это западно-поморское воеводство, которое граничит с Федеративной Республикой Германии. Там тоже проживает в районе 1,7 миллиона населения. И мы наблюдаем по административному делению, что оно делится на 21 повят. Из них три это городские повяты. И делится на 114 гмин. И давайте вспомним, что в Польше наименьшей единицей самоуправления является именно ГМИНа. И именно в ГМИНе э, выполняется 80% всех государственных функций. А сегодня мы хотим децентрали... так называем, провести так называемую децентрализацию, хотя по факту мы проводим ту, ту же самую коллективизацию, которую проводили в советское время. И мы наблюдали, что легче собирать налоги с наименьшего количества плательщиков. А сегодня, когда у нас стоит вызов, что мы должны передать максимальное количество полномочий, максимальное количество денег на местный уровень, возникает вопрос, а почему мы тогда все-таки идем по пути укрупнения? И тут получается такой небольшой парадокс. Мы вроде бы как укрупняем, вроде говорим о децентрализации, вроде хотим передавать местные бюджеты, но вопрос, кому передавать эти местные бюджеты? Если это передавать сельским советам, которые не хотят добровольно объединяться, это один вопрос, но если передавать объединенным территориальным общинам, которые будут по факту колхозами, где неприбыльные села будут становиться еще менее прибыльными, где жизнь будет становиться хуже и хуже с каждым годом, а соответственно богатые села будут развиваться и идти, как говорится, в ногу со временем. Но давайте опять же вернемся к Киевской области. Есть замечательное село ⁇ Гора ⁇ В селе ⁇ Гора ⁇ нельзя сказать, что очень хороший уровень социальный, нельзя сказать, что там везде есть банальное освещение. Но на территории, на земле, которая принадлежит сельсовету горы, находится один из крупнейших бюджетообразующих предприятий Киевской области. Это международный аэропорт Борисполь. И возникает вопрос, а куда расходуются деньги? И гора это не единственный пример. Можно привести пролиски, где находится гипермаркет Фози, к примеру, Другие села, которые в условиях непрозрачности, бюджетов, непрозрачности расходования бюджетов реально не развиваются. И мы можем наблюдать то, что отдельные главы сельских советов получают официально 5000 гривен зарплаты и себе, а также всем сотрудникам своего аппарата выписывают по 30-35 тысяч в месяц гривен премий за якобы эффективную работу, хотя села не развиваются. Давайте мы все же сконцентрируемся на том, чтобы сельские главы и главы этих новых объединенных территориальных общин, которые все же только добровольно захотят объединяться, чтобы они были подотчетны в первую очередь своей общине, и для того, чтобы это все было прозрачно, и чтобы мы все могли видеть, чтобы каждый налогоплательщик видел, куда расходуется та или иная гривна, которую он заплатил в виде налогов. Вот на этом, я думаю, стоит сделать сегодня основной акцент. Спасибо. Спасибо. Буквально вчора у нас була невеличка дискусія з Олексієм Вороненком з приводу того, що з приводу підходів до децентралізації, і відповідно він говорив, ну, ми листувалися, і відповідно він писав, що у нього є окрема думка з цього приводу. Передаю йому слово. Да, спасибо, Кось Петрович. Ну, я вже так очень коротко скажу, тому що в принципі все саме основне сказано, так. Да. Вопрос о децентрализации назрел и уже назрел очень давно. И, честно говоря, вот надо справедливо сказать, что ни одна власть, когда приходила к власти, не проводила децентрализацию себя самой же. Да? То есть всех, в принципе, все устраивало. Президентов, министров, губернаторов и так далее. А на самом-то деле ну, децентрализацию нужно провести двухуровневую. Я тут согласен с коллегами. Экономическую и политическую. Экономическая позволит оставлять бюджеты на местах. Политическая даст возможность избирать своей элиты. Ну и я бы согласился с петровичем что не нужно демонизировать вопрос о федер федеративном строе, потому что на самом-то деле все самые успешные страны в мире это как раз именно федеративные страны. Поэтому это так вот, если коротко высказаться, потому что я вижу, что время уже, так сказать, поджимает. <клес> <пу -хі> да, да, ну, ні, насправді в нас час є, я думаю, що ми ще зосередимося і на запитаннях, і на дискусії, тому що я думаю, є у, у багатьох є що сказати от, е, е, в даній ситуації. Але е, якраз е, якщо говорити про, е, про децентралізацію, знаєте, насправді. Без децентралізації неможливо проводити без реформи адміністративно-територіальної, без розуміння того, яким чином будуть перерозподілені потоки, бюджетні потоки, яким чином будуть і хто буде здійснювати владні повноваження на місцях, і так, далі, і так далі. Без цього всього неможливо проводити інші реформи. У нас можна багато говорити про реформи, багато говорити про те, що як у нас все реформується, але без розуміння. Того як буде формуватися процес бюджету утворення, яким чином будуть і хто буде контролювати які яку кількість грошей з цього жодних реформ не підуть і тому очевидно, що це має бути основа основ перша основа всього реформаторського курсу. Без цих змін неможливо взагалі говорити про будь-які. Реформи тільки про імітацію реформ можна буде говорити. А що стосується Порошенка, я абсолютно розумію, що він хоче зламати якийсь певний опір. Регіональних еліт він чудово розуміє свою невпевненість у стосунках із регіональними елітами, вже сформованими регіональними елітами. Тому пропонована ним реформа децентралізації передбачає те, що забрати гроші, скажімо, у областей, віддати їх на рівень міст, умовно забрати владні повноваження у областей, там зробити їх абсолютно залежними, віддати їх мерам, умовно ці владні повноваження. В результаті він може отримати уста. Я перепрошую, але за, за за ці повноваження ті ж самі мери Будуть реалізовувати тільки за допомогою президента, так Так, власне. Тобто, так. тобто це не тобто, ну тобто нову ну, нових посередників я, я в повноваженнях повноваження. І, і коли говориться про те, що є велика кількість там небезпеку, тому що той чи інший регіон може десь там відійти, зміцнитися, заявити про свої якісь самостійни настрої. Історія знала велику кількість і таких явищ, як міста держави. Тому в результаті реформа Порошенка призведе до того, що. Що у нас можуть з'явитися свої власні внутрішні міста держави, які будуть і не будуть визнавати реально, чи номінально тільки будуть визнавати владу центру. І відповідно у нас можуть з'явитися якраз люди, які. Відштовхуючись від е, е, місцевих особливостей, формуючи довкола себе інших мерів, можуть виступати із власними політичними амбіціями і створювати конкуренцію, якраз е, е, тим, хто. Перебуває при владі у Києві, боячись повторення ДНР ЛНР, ми можемо прийти до повторення там Барської конфедерації 18 століття чи ще ж якихось інших негативних моментів з нашої історії, в тому числі спільної історії з Польщею. От, будь ласка, якщо є у когось запитання, питання в плані дискусії, бажання виступити, висловитися ще. Будь ласка, запрошую. Можна я тоді, якщо в плані дискусії ще додавлю, тому що чесно. Я думал, что мы до часу. Вот. Но на самом деле, вот, если, если честно, то хотелось бы просто посоветовать власти, вместо того, чтобы там придумывать какие-то поветы, старость и так далее просто разработать нормальный механизм и, например, убрать ту вот страшную децентрализацию, которая дает право Петру Порошенко распускать областные советы, что, вообще-то, не соответствует никакой децентрализации, просто выработать нормальные механизмы. О том, как местное население путем там, референдумов и других механизмов могла бы смещать с должности там, отзывать губернаторов, судей, прокуроров и так далее. То есть глав советов. Вот. Так. Ну, спасибо. Ну, я бы хотел развить идеи и сказать, что, что важно для децентрализации. Это готова ли политическая культура, вопрос ценностей. Важно сегодня, чтобы громады стали сильными, преодолеть слабость демократического лидерства в громаде. То есть значит, сегодня значит, понять, что человек, этот, который будет возглавлять орган самоуправления, он управляет не людьми, а управляет ресурсами, которые ему диграют. Пока что такого мнения значит, значит, было в начале 90-х. У мэров, как и на Востоке, например, у Василя Койбеды, на Востоке у Михаила пожевадов И потом уже к концу 90-х просто исчезает. И значит, сегодня, когда смотришь интервью мэров вот в «Зеркале недели», мэр Чернигова, то есть, который активно, и жутко удивляется, он говорит, что забрать все права у местного самоуправления не мешают мэру реформировать, улучшать жизнь граждан. И смотришь, ну, как, как бы противоречит самой идее. В этой связи стоило вспомнить и знаменитую фразу мэра Львова Василяку и Беды, который, приезжая на Банковскую, как Саш говорил, вы знаете, есть галецкие настроения. Кто-то же должен ими управлять и направлять, лучше я, чем кто-то другой. И, значит, это весь вопрос, что, значит, то лидерство, оно должно быть. И самое главное, значит, извините, никто в общину денег не даст. Откуда берется везде в мире в громаде деньги? За счет среднего и малого бизнеса. У нас, значит, огромные деньги выделяют и в Киеве, и в другие на поддержку Европейский Союз, на поддержку программы малого и среднего бизнеса. Я вот заходите на, на сайт Киевской администрации, пишут, что мы прекрасно провели несколько фестивалей и так далее, но количество представителей среднего в Киеве сократилось, сократилось. Это не мы виноваты. На самом деле власть заинтересована значит, всегда выжить как можно больше денег, и у нас все время, особенно за последние годы, снижается количество бизнеса, а ведь громаду могут поднять, вот знаете, вот когда люди объединяются, толока вот, или Махаля в Индии, когда люди объединяются, что-то вместе построить, это только те, значит, ну как говорят, э сознательный бизнес, общественно сознательный бизнес, значит, и вот такого, значит, в регионе, чтобы появился вот такой бизнес, ну знаете когда-то Достоевский называл это термином идиотизм, то есть человек, который э, дает добро, вместо этого его все прессуют, мешают ему развиваться. И вот, э, значит, когда смотришь идеи по децентрализации и вместе с этим видишь ограничения и наступления на право бизнеса, это достаточно болезненно. Ну и кроме того, значит, естественно, не может быть децентрализации без партийной реформы значит, не только избирательного законодательства, но и того формирования партии. У нас до сих пор нет партии избирателей сегодня. Значит, и нет, то есть действительно партии, которые несут какие-то программы, которые отвечают за выполнение своих программ. Вот действительно говорили, программы есть на бумаге, а значит партии в основном лидерские и под них вот строятся, выстраиваются группы объединенных интересов, значит, причем объединенные в определенные коррупционные схемы. Поэтому, значит, само мы не можем говорить о децентрализации, не говоря о полномасштабных реформах в стране и прежде всего о задачах выхода из того каскада кризисов, в которых находится сегодня государство. Спасибо. Тут, Андрей защепил очень тему партии. И мне она в сансе э, реальных региональных партий в Украине, которые ну, практически відсутні. Є виняток лише в одному регионе, это Закарпатская область, где есть две угорских партии. І довго можна розказувати про те, що ми їх дві, але вони абсолютно є, кожна з них є реальна, кожна з них долає виборчий бар'єр в Маєфранці. Та, має... Ну там, да, там там не зовсім український, але не суть важливо. Тобто, це дві реальних політичних організації, які завжди стабільно долають бар'єр в. Там в обласну раду, в районні ради, в місцеві ради. До речі, якщо цей закон, який проголосували в першому читанні буде прийнятий, то їхнє представництво лише збільшиться. Але ну більше, більше ну де, -фак, де факто регіональних партій в Україні немає. Тобто був феномен регіональних партій в Криму. Ну але в зв'язку зараз що Крим це складова де факто дефакто складова Росії, а там теж регіональні партії не люблять, тому їх там уже фактично немає. Так, Якщо говорити про деюри регіональні партії, ну, у нас, наприклад, є така українська Галицька партія, але ну, якщо подивитись на їхню риторику, то їхня риторика виглядає такою дядьку з Києва, значить, ми не погані галузькі сепаратисти, ми хороші галицькі лоялісти, дайте нам діння, а ми вас будемо за це тут в Галичині любити. Якщо, ну, скажімо, вважати, наприклад, той же опозиційний блок, який ну, якби, ну, за своїм регіональним, за За географию підтримки є ну, фактично міг би бути регіональною партією, але це, це партия, яка теж. Ну, робить ставку в першу чергу на загальну національну проблема, не маючи е, жодних шансів е, взяти участь їх е, вирішенні. А якогось регіонального компоненту особисто я е, не бачу, можливо, е, можливо, він е, є, можливо, е, пан Скаршевський скаже. То мені було б наприклад, цікаво почути, чи якийсь саме регіональний компонент в ідеологемах, в гаслах і в програмі програмі партії, враховуючи, що насувається місцеві. Вибори абстрагуючись, абстрагуючись від е, децентралізації, тому що особисто я не бачу жодних перспектив, наприклад, е, якогось збільшення повноважень в місцевих радах. Ну але, хоча б е, скажімо орієнтуючись на ті повноваження, які зараз є. Не скажу, що ще були приклади регіональних партій в Одесі, морська партія чи Родина. Родина, так, да. Роді... з Родиною я згоден. Зараз там є формально ще одна партія, вона якась хитра назвала. Це партія Кіссе, партія Болгар, яка орієнтується на один округ, де, де, де є бі... та, де, де одна, але вона Партія хит... 143 округу. Якось вона хитра називається, але фактично болгарська. Тому що, наприклад, я вже. Якщо. Я партія 7 кілометрів в Києві в основному. Я просто закінчу, наприклад, є формально є польська партія да, з назвою Солідарність, але це папір лише. А румунська партія, про яку багато говорили, яка має фу -фу електоральні перспективи, тому що до півмільйона громадян румуномовних в Україні. Е, ну ніхто не працює над її створенням. І всі розмови про те, що от в неї є перспективи там як в Чернівецькій, так і в Одеській області. Ніхто ніхто над, над цим не працює. Ну, добре, що немає ну, е, окрема розмова. А на самом деле, если бы такая партия была, она бы являлась носителем некой идеологии альтернативной России. Я не усматриваю в этом ничего плохого на самом деле, именно альтернативного, скажем так, русского пространства. Но я хотел не об этом сказать. Я развиваю идею своего одного коллеги и второго коллеги относительно, вообще хотел бы сказать, формирования отсутствующего на сегодняшний день, за редким исключением, например, как в той же Одессе или в Закарпатье, кластера региональных политических элит. У нас любой более-менее, будем говорить, с точки зрения эффективности политической деятельности, качественный политик мгновенно перемещается на центральный уровень, и регион его теряет. Как красный эффективного... Черновилл. Да, э -э теряет как эффективного управленца, как идеолога, как лидера общественности. И это ведь катастрофа на самом деле. Отсутствие политических элит, которые являли, являлись бы противовесом центральной власти, это главный недостаток, ну скажем так, современного украинского политического класса. И вот децентрализация реальная. То есть условно говоря, пространство и инструментарии для удовлетворения, будем говорить, прямо амбиций политиков и, кстати, и э, коммерсантов, и предпринимателей. Э, культуры, деятельности, науки. Как бы предоставлением такой возможности на региональном уровне, это было большим-большим делом по формированию реально нормального гражданского общества. И чуть-чуть, как бы, может быть, не мое дело, снова в ту же копилочку относительно, вот, молодой человек, очень важный момент заметил относительно там, аэропорта Борисполя, ФОЗИ, магазина таких примеров, на самом деле, не счесть. В свое время, года два, наверное, назад, мы пытались поднимать тему, которая звучала, может быть, несколько волонтаристски, но тем не менее, плати налоги там, где твои производства находятся. Фактически, на сегодняшний день там только местный земельный налог, по-моему, насколько я помню, там экологический какой-то сбор, может быть, ну и все. А на самом деле, если у тебя стоит огромный аэропорт или криворос сталь, то люди, которые там трудятся на этом предприятии, и город, и община, которая фактически живет вокруг этого предприятия, должны иметь бонусы непосредственно от того, что находится предприятие вот на этом конкретном месте. А, конечно же, это серьезно услуж... осложняет жизнь для, скажем так, финансово-промышленных гу... групп в плане оптимизации налогообложения. Но, тем не менее, вот это создавало бы предпосылки, конечно, для наполняемости бюджетов, не всякого сомнения фактически да фактически это то о чем говорил виктор тоже в своих предложениях так что вот так да. да у меня такой вопрос дискуссия к андрею мишину просто вы сказали правильно ли я понял что вы сказали что сейчас нет денег там на полную децентрализацию да? На самом-то деле, мне кажется, что сначала нужен нормальный закон изменения в Конституцию, который четко пропишет, там 80% денег остается на местах, 20% идет в центр. Потому что, ну, мне кажется, что если вы, мы так сейчас будем говорить, то власть это будет всегда использовать как отговорку для себя. Вот Сергей Быков сегодня привел пример. А Киевской области я могу привести пример по Киеву. Да, когда мэр Кличко и его команда обещали вернуть Киеву районные советы, а сегодня всячески эту тему забалтывают и спускают на тормозах, там говорят, что там 30 миллионов гривен это много, а на переименование улиц там, миллиарды это получается немного. То есть мне кажется, что здесь вот заложен такой. Такая небольшая мина в этом плане. Если прописать нормальный закон, изменения в Конституции, то, может быть, и инвесторы пойдут на это. Я сразу могу сказать, я думаю, что не будет работать. В начале 90-х я был за, за, за отделом рыночных реформ города Мариуполя. Даже... Да. И у нас был систем, системообразующий комбинат Ильича, вокруг которого и вокруг его директора Бойко работали и школы, и трудно было Ахметову 10 лет, много лет туда зайти, потому что именно вот это население не давало сменить руководство завода. Но, значит, могу сразу сказать, если как бы не прописали в законе, значит, как определить сумму? 80%, 20% субъективно. Просто настоящие суммы просто сразу уйдут в тень. И, значит, никаким образом э, здесь как раз выход может быть, когда не проценты определяются, а с чего, значит, э, да, как, состав, то есть, да, да, да с, с чего? Вот тогда это бы дало. То есть проценты это то, к чему надо стремиться. Это условная на самом деле цифра, просто вопрос соотношения, да. Вот то, о чем Кость сказал, очень верный момент, и вы сказали о том, что отговорка в Германии, да, после того, как произошло объединение, был введен специальный налог, который работает на нужды выравнивания. То есть платятся буквально от низового уровня, формируется государственный спецфонд на покрытие вот недостатков инфраструктурных, социальных, каких бы там ни было. Вот такой фонд, на самом деле, и такой налог при очень разных регионах, их экономической возможности, создавал бы предпосылки для того, чтобы у центрального бюджета специальные резервы существовали бы. Это нормальная мировая практика, тут не надо велосипед изобретать. Маленький комментарий по этому налогу в Германии на поддержку восточных регионов. Как, в принципе, Германия, мы всегда на нее равняемся, но когда вводился этот налог, он был ниже, чем сейчас уже прошло 20 лет или там даже больше после объединения Германии, но настолько привыкли к этому временному налогу, что даже его не только не отменяют, но еще и так повышают. В этом здравая логика заключается в том, что это действительно специальный налог, который позволяет выравнивать ситуацию и, скажем так, перетекание трудовых резервов, скажем так, ресурсов, перетекание финансов между регионами – это естественная среда, то, что формируется в таких дезинфицированных друг... системах. Согласен полностью, но получается так, что то нарушение, которое произошло, тот дисбаланс за 40 лет разъединения Германии, за 20 лет еще не смогли выровнять до сих пор. Даже немцы, которые не воруют, работают, повышают производительность, все равно даже там не работает все очень быстро. Ну, анону нігде не працює швидко Так, Ну, взагалі, взагалі, можу сказати тільки одне, що можна відмовитися від усього, але не можна відмовитися від процесу перейменування вулиць. Ну, от, це єдине, бо це настільки корупційна схема, насправді, з тим перейменуванням, від якої ніхто не відмовиться, це точно можу сказати. Так, я дякую всім учасникам нашого круглого столу. Відповідно, думаю, що наші думки. Будуть мати продовження у подальших дискусіях, і дякую всім, хто сьогодні зацікавився цією темою. Хочу сказати, що весь цей час йшла пряма трансляція на сайті українських, українських новин. А, так. <різв я> <різв я> так, і відповідно, я думаю, що ми постараємося основні думки, основні тези. максимально поширити, максимально популяризувати. Дякую.